Доброго дня. Вы дивитесь телеканал «Социальная Краина», а також Черноморскую телерадиокомпанию. В студию Костянтин Крупский. Будем говорить и про культурный проект, который присвящен Катерине Белокур и который стартует у А В студии у нас Катерина Старунська Это руководитель культурных проектов «Атмосферы» торгово-развлекательного комплекса. Да, да абсолютно верно. Добрый день. Mm -hmm. А Что же за проект такой вы приготовили, который посвящен Катерине Белокур? Мы... Это, это третий уже проект из серии проектов про знаменитых украинских женщин, которые мы запустили еще осенью. И я надеюсь, что он будет самым Ярким это точно, потому что художница Екатерина Белокур известна своими яркими цветами. Она очень любила яркую охру, коралл, голубой. Я уверена, что этот проект будет выделяться на фоне всех остальных как раз именно буйством красок, что очень хорошо для весны. Мы знакомим украинцев с ее творчеством, с этой известной художницей, которая по сути научилась всему сама. И я надеюсь, что украинцы смогут оценить вот этот подход не совсем стандартный к такому культурному пласту, который мы поднимаем, и действительно захотят познакомиться с этой прекрасной женщиной. Там будет вот оригиналы прям ее полотен, ее Нет. картин, что будет? Мы подошли немножко по-другому, потому что полотные выставки делают все. А мы хотим так, чтобы привлечь к этому внимание, мы запустили пять инициатив на текущий момент. У нас самая первая, наверное, самая важная для меня личная инициатива это художественный конкурс, потому что мы запустили Екатерина, вообще была с детство очень талантливым ребенком, но ее семья не поддерживала ее в развитии ее художественных способностей. Она, по сути, была самоучкой и очень мечтала учиться у настоящих художников. И у нас в Украине очень много талантливых детей, которым мы хотим дать шанс и возможность обучиться этому мастерству с самого детства. И у нас конкурс художественных рисунков, где дети с 7 до 14 лет могут прислать свои цветы в обязательном порядке на этот конкурс. И мы посредством жюри отбираем трех победителей этого конкурса, которые получают потом образовательную программу при национальном художественном музее при Академии декоративно-прикладного искусства и Минчукар центр нас поддержал в этом направлении, поэтому трое деток победителей у нас получат такую возможность ступить на этот шаг а рисунки должны быть там, определенного формата. А нет, у нас нет требований, просто это должен быть рисунок э, ребенка. Самое главное, основное, и это должны быть цветы изображены, потому что Катерина Белакур рисовала цветы, поэтому дети тоже очень любят рисовать цветы. И <связывая> я так понимаю, что очень хорошо, если семья как раз не поддерживает. Э <связывая> Нет, это не залиты. обязательно, на, наоборот, я думаю, что сейчас немножко другая ситуация, и все мы стараемся развивать в наших детях все лучше, но я вам должна сказать, что вот на текущий момент у нас уже поступило более ста работ э со всей Украины, и... Для меня особым открытием стало то, что многие, ну, большинство работ этих прислали дети из детских домов, которые хотят, наверное, как-то получить поддержку и выделиться. И для нас очень тяжело сейчас уже э, судить кого-либо и выбирать из них э, лучших, потому что ну, действительно очень много детей стремятся показать себя, проявить себя. Это очень здорово. У нас большое будущее в Украине. А кто жюри, насколько они компетентны там в искусстве, в живописи? У нас э, сейчас могу точно сказать. Это вот по поводу конкретно детского рисунка, да? Да. Художница Влада Ралко, скульптор Назар Билык, художник-иллюстратор Владислав Ярко, проректор Киевского державного института декоративно-прикладного искусства и дизайна Ирина Мищенко. Заведующая научно-методичного сектора видела Делу работу работы Национального художнего музея Украины Наталья Шастак и директор будинку музея Катерины Белокур Ольга Шаповал. Это ну, наши люд, не... люди. компетентные. Да. А как потом вот троих победителей вы выбрали, я дальше вот не понял. Они поступают и учатся? Нет, у них есть будет двухнедельный курс для них. Мы привлекли сюда и студентов, и преподавателей Киевского университета, Академии прикладного искусства. И у нас дополнительные образовательные курсы есть в, воз... в Национальном музее художественном, и Пинчук центр тоже они проводят для этих детей специальное знакомство с творчеством и с современным искусством. Я не знаю, вот как дети там, ну, скажем, там 12 и 14 лет, но я знаю, что дети от 7 лет, я вот не видел, чтобы мой ребенок любил рисовать цветы. Вы не думаете, что тема для них, ну, не очень, там, Интересные, скажем там, э, цветы? Они там рисуют там, папу, маму, там, не знаю, солнышко, траву? Э, да, все, что, что же. Но Мы ищем детей не, не, необычных и стремящихся ага. к э, художественным своим проявлению. Потому что понятно, что все дети рисуют в принципе. Но очень многие дети талантливые, которым можно уже ставить задачи. И они хотят эти задачи выполнять, понимая, что они хотят дальше в этом развиваться и хотят получить какое-то признание. Я... Хорошо. А нет ли тогда какого-то немножко разделения? То есть, как вот есть там, ну, для участников соревнований, есть любители, есть профессионалы, есть там элита, и они разделены на три категории, Нет, чтобы хотя все, бы… Все, сами, все работы принимаются в один ящик, и по сути мы это все, все сера работы прорабатываем совместно с жюри. То есть, получается, ребенок мог в 7 лет поступить в какую-нибудь художественную школу, и до 14 он уже 7 лет мог обучаться живописи. И по сравнению с ребенком, который, ну, не впервые, но достаточно на детском уровне взял карандаш, их рисунки будут очень сильно. Как отмечаться. мне объяснил один из участников нашего жюри, он сказал, что э, действительно талантливого ребенка будет видно. Неважно, можно обучить чему угодно и кого угодно, но талант в землю не зароешь. Это первый проект. Он называется художественный конкурс. Да, это первый проект. Он стартовал уже, и вы уже начали принимать поучаствовать. Да, он уже анонсирован, он уже идет. Вот 15 мая мы планируем объявить победителя, и после этого пригласить его, ну если это не в Киеве, например, то мы обеспечиваем здесь размещение ему с родителями и две недели они будут учиться по нашей образовательной программе, которую мы с с нашими партнерами подготовили. Uh -huh. А второй проект это модный проект? Да, абсолютно верно. Мы привлекли наших известных модных дизайнеров, чтобы они пофантазировали на тему, как творчество Екатерины Белокур может звучать в современных, современной интерпретации, коллекции, моды. Потому что на самом деле ее работы уже очень давно используются для вдохновение с не только худож... и художниками и теми, кто связан с художеством, а именно э, арт-директорами какими-то рекламными агентствами, потому что на самом деле очень графичные, четкие рисунки, очень красивые и э, действительно завораживающие картины, которые частями можно использовать, вдохновляться какой-то принт, какой-то придумывать что-то новое для себя, поэтому а почему не мода? Мода тоже состоит из графики, из дизайна, из цвета, и использование цветочного принта в этом сезоне очень модно. Поэтому наши... Дизайнеры восприняли эту идею с большим энтузиазмом и действительно поддержали ее. А кто а, эти дизайнеры, которые будут принимать участие? А, это ж, как это будет называться? Это же не показ моды? Нет, да? это они делают. Это... Они делают эскизы. Вот, то есть это мы не шьем оригинальные произведения модной индустрии, мы просто делаем эскизные варианты, которые нарисовали действительно наши э, дизайнеры, и они показывают вот свое видение вот этой коллекции, какая она могла бы быть. Uh -huh. В форме рисунка. Хорошо. И кто же из дизайнеров, которые откликнулись на ваш модный проект? Сейчас у нас уже есть эскизы э, Анна Бублик, Аленова, Лейк, Бурба, Рева, Жан Гринфильд, э, Елена Годис, э, Лена Иванова. И многие другие. А, а какой смысл дизайнеру? Это же не конкурс, да, получается? Нет, это не конкурс. Это их на самом деле дизайнерам, наверное, тоже интересно проявить себя свою творческую направленность. И поработать вот то, что я говорила про детей, когда даешь творческому человеку какое-то направление, какую-то сложную задачу, такой челлендж определенный доказать, что я тоже могу и в узких рамках творить что-то. И на самом деле ребятам действительно это интересно. Они поддерживали наш первый первый проект вот с Соломией Крушельницкой, модные дизайнеры делали иллюстрации к ее сценическим образом. Им это было тоже такой первый опыт нашего сотрудничества. Сейчас откликнулось намного больше дизайнеров, которым нравятся наши социально-культурные инициативы, и которые их поддерживают и развивают вот в таком виде. А с Аламией Круш... Крушельницкой тоже все осталось на бумаге, да, получается? То есть они делали... Да, да, да. Э... У, нас, но у нас бы там было даже не эскизы, там были иллюстрации пол полноценные, и это было очень красиво. Мы делали выставку, это все можно было посмотреть. Uh -huh. Я так понимаю, что уже сейчас, что нам, наверное, по завершению нашего этого проекта придется делать какую-то финальную uh, еще раз выставку, где можно будет еще раз посмотреть, вот собрать всех пять женщин и посмотреть, как это было, uh, кто не успел доехать, чтобы доехал, потому что очень много людей. А, сожалеют, там, а почему так быстро закончилось, а мы не знали, мы не услышали, мы бы хотели увидеть, поэтому я думаю, что мы будем работать над этим. Ну, я понимаю, что проект, он же не, не на неделю, да, он длится не, около месяца, месяц, по-моему, да. да? То есть и про Соломею Крушельницкую тоже, он, то есть по, да. по месяцу каждый проект. А в финале, вот, я все-таки вот как бы задумался про дизайнеров, неужели нельзя было какую-то вот такую коллекцию отшить все-таки, какую-то лучшую, победить? Это было бы замечательно. или что-нибудь еще? Это было бы замечательно, но, к сожалению, все упирается, наверное, в бюджеты, потому что отшить коллекцию, закупить ткани и это довольно дорогостоящее. Такой проект. Поэтому я думаю, что в будущем я очень надеюсь, что у нас кризис закончится и можно будет э, творить действительно с размахом. Но сейчас я думаю, и это будет интересно. А есть еще э, третья ваша инициатива это звездный фотопроект. Абсолютно верно. Пять известных Украинок у нас пре преобразовались в розы, пионы, и рис. Это было очень шикарно, красиво, потому что э, э, с нами работали очень сильная команда и фотограф, фотографии, которые получили в стиле Энди Ворхола, но при этом вот все в таком очень красивом цвете, костюмы, которые отшила ступать Патока студия, они просто восхитительные и реально работы получились. Я просто знаю о том, о чем говорю, Вы еще не видели, я могу только пригласить. Вот. Девушки перевоплотились в этот раз вот в этот сказочный мир, они почувствовали себя розами. Это было очень весело с ними проводить время на площадке. И спасибо им огромное за то, что они нас поддержали. А почему такое внимание, почему такая дискриминация? Почему только женщины в вашем проекте, во-первых, ну, как, бы, как исторические личности, а во-вторых, еще и как, как звезды? Почему не мужчины в роли ромашки в роли фикуса или чего-нибудь. Я вам еще. скажу, что мне этот вопрос задает каждый второй мужчина, ведущий. <свят> <свят> На самом деле, наверное, это такое проявление женской сущности. У нас вся команда, в основном, которая придумала проект женщины, и мы решили показать именно женское направление, потому что, ну, так... Все-таки женщины творят этот мир, и мы задумали сам проект как о женщине, об украинке, о тех направленностях различных украинских исторических постатях, которые привнесли что-то в нашу культуру, в нашу историю и которые прославляли Украину. И поэтому, соответственно, подбирать на вот эти вот проекты нам приходится точно так же женщин привлекать. Хотя к той же Соломейкой Крушельницкой к перепевке ее песен привлекались и мужчины. И они тоже участвовали в этом очень активно. Было здорово. А кто же стал розами и прочими цветами в вашем звездном фотопроекте? у нас была Розой у нас была Ева Бушмина, Оля Навродская стала пионом, Ириская стала у нас, по-моему, Саломея Витвицкая, это телеведущая, и Юлия Зари, и а ну-ка, Наталья Жищенко, они тоже перевоплотились в цветы Катерины Белокур. У нас очень много звезд, и я надеюсь на то, что ну будет, наверное, Ольга Сумская, а будет Ирина Билок, будет не знаю там Мария Бурмака, ну и там четвертая, пятая кто-то еще. Как отбирались девушки цветы? мы старались не повторяться, потому что у нас практически в каждом проекте наших женщин есть фотопроект со звездами, и мы привлекаем, наверное, очень хочется привлечь к этому проекту молодежь, и очень хотим, чтобы аудитория, которая реагирует на девушек, которая знает и любит Еву Бишмину или Олю Навродскую, они прониклись к тому, что что эти девушки делают и почему они приняли в этом участие и познакомились с той же Катериной Белокур поближе. Угу. Поэтому мы так а, широко раскрываем наши амбиции, чтобы захватить как можно большую аудиторию. А, я так понимаю, что ну есть же женская ревность, женская зависть. Никто не завидовал, что вот а вот роль все-таки розы досталась не и... мне, а ей. Как как она распределялась? У нас на самом деле были очень шикарные образы и э, Патока Студия работала под уже конкретную женщину. Мы видели, какой цветок будет к ней ассоциироваться лучше. И образы получились очень органичные. И девушки были абсолютно не против, потому что все они шикарны. Четвертая инициатива – это исторический проект ваш, который также… Это вот... та, та основа, которая очень хочется познакомить с жизнью, и творчеством и вообще с, с особыстистью, как говорят потому что ну, на самом деле не все знают о том, кто такая Екатерина Белокура, и о ее детских годах, о ее становлении как художника, о ее какой-то вот биографических вот этих поворотах мы постарались рассказать в формате интересным, чтобы было читать и смотреть. То есть там небольшая информация, но самая емкая, самые ключевые моменты, чтобы постараться понять и, и может быть, увлечь кого-то более глубоким изучением этой замечательной женщины. Я просто не понял, мне, наверное, нужно повторить. Как все-таки будет реализован исторический проект? У нас будет стенд, на котором будет информационная справка о Катерине Белокура, о ее творчестве, о ее биографии, то есть кто она, откуда, как появилась и почему заняла такую нишу, чем, че, какие достижения она привнесла в украинскую культуру и почему мы ее привлекли в этот проект. Ну а тот, кто хочет глубже как бы копнуть, он может уже к партнерам там, вашим конечно, обратиться, так, к музею э, садыбы Катерины да. Белокур и да, тогда да, уже да. так. И пятый заключительный – это мастерский проект, это, э, Сейчас даже как-то на русский, даже как-то уже так мастерство так плотно вошло. Искусство. Ис, и, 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 Искусствоведческий. Да, проект э, «Искусство». Пятая инициатива. Да, Абсолютно верно. Мы хотим сделать, добавить интерактива в общение с нашими посетителями, потому что по нашим предыдущим проектам мы уже знаем, что это очень интересно всем. У нас и квесты разгадывали, и кроссворды присылали ответы на кроссворд. Поэтому… Ну, плюс я говорила в самом начале, что это будет очень яркий проект, и э, мы делаем э, большую инсталляцию из цветов, э, которые известны по картинам Катерины Белокур. Мы ее клеим, заклеиваем всю галерею. Это будет очень... То есть, представьте, одна стена, правда, галерея останется не заклеена, и каждый посетитель э, сможет поучаствовать в этой инсталляции, в создании этого яркой вспышки на фоне белой стены. Поэтому я надеюсь, что это будет интересно, в первую очередь, конечно, детям, но я думаю, что и взрослые их поддержат. Я понимаю, что у вас намечено всего пять проектов, да? да. Первые два а, стартовали и закончились. Это вот уже третий проект, который посвящен Катерине Белокур. И вот по опыту а, первого и второго люди интересуются этим а, больше в наше ну, так, военное просто время. А, или ну есть просто план? Вот вы вот держите там планку, марку. Вот, ну сказали, что уже пять проектов. Вот мы это сделаем, чтобы там во что бы то ни стало. Мы вообще этот проект начали с того, что, э, в принципе, люди немножко уже устали от вот этого вот фона постоянного напряжения, и нужно добавлять что-то хорошее, доброе, вечное. Э, поэтому мы этот проект и придумали как... Э, помощь для украинцев в собственной идентификации, понимании того, потому что все говорят, я украинец, я украинец, но мало что знают о тех истоках, о тех, кто были до нас, кто представлял Украину, кто боролся за Украину, кто что-то вложил в ее культурное наследие. Поэтому, я могу сказать, что люди очень с, большим, с большой охотой реагируют на наши эти инициативы. И действительно у нас есть поток людей, которые приезжают не в торговый центр, а приезжают конкретно в галерею, познакомиться с героинями нашими. Хотя были и такие люди, которые приехали просто скупиться в торговой галерее, и вдруг встретили, а что это у вас здесь, а почему так, а что это за портреты, а там висит Вера Брежнева, а там стоит какой-то непонятный куст малины, и давай читать, что это, как это. Хотя вот второй наш проект по Марко Вовчок, мы хотели ее показать с другой стороны, не по институтке, которую знают все со школьной программы, а по сказкам ее. И мы привозили детей из зоны АТО, которым наши звезды зачитывали ее сказки, разыгрывали в ролях, театр пантомим это все показывал. Я вам скажу, что более благодарной аудитории не было вообще, потому что у нас было их несколько детей, несколько этапов приезжало. И э, вот когда вот эти вот там 7-8-летние глаза светятся, и я, я знаю, что это за сказка. Откуда ты знаешь, что это за сказка? Из гордости абсолютно я читала, и я поняла, что вот это поколение растет. Потому что я до того, как мы начали заниматься этим проектом, мы выбирали героинь, очень тяжело на самом деле Украина очень плодотворная страна, у которой очень много узнаваемых имен. И я там про Марка Вовчок на тот момент знала то, что ограничено школьной программой, было очень интересно углубиться просто для себя даже в эту историческую личность, как Москалька в принципе, по сути, по рождению стала настоящим украинофилом, которая писала на украинском и про нее говорил Шевченко, что Кулиш говорил Шевченко, что ее язык достоин твоего пера на самом деле. И как Москалька может писать так на украинском такие шедевральные вещи вот и дети это конечно восхитительные абсолютно зрители восприятие их это абсолютно что-то другое потом они приезжали с родителями потому что они приехали рассказали о том как это было у нас были просто школьники с школы киевской которые тоже вместе с своей учительницей уезжая спрашивали а когда мы приедем все мы приедем на следующей неделе а месяц идет а, проект, ну, вот конкретно посвященный Катерине Белаков. Да. А есть же как-то вот на ну, периоды активности, да, там, допустим, в субботу и воскресенье будут проходить вот такие вот и такие у нас мероприятия. А, невозможно же прямо, ну, круглосуточно с понедельника. Нет, не, по у нас на самом деле открытая выставка, то есть у нас не вход бесплатный, у нас абсолютно свободно там, вот во время работы торгового центра с 10 до 9 вечера можно посетить эту выставку, познакомиться. Там есть, в принципе, человек, который может объяснить, если какие-то вопросы возникают. Но, в принципе, Сама выставка построена так, что она интуитивно понятна, я надеюсь. Uh -huh. вот. И люди знакомятся с творчеством, с какими-то вот этими особенностями. На Соломей-Крушельницкой у нас, например, была возможность послушать записи детей, которые участвовали, не детей, там вообще, в принципе, был конкурс исполнителей, которые перепевали ее знаменитые арии, и очень много людей вот просто с наушниками стояли, и там по часу слушают эту музыку, погружаются, потому что э, возможность прикоснуться к творческу, э, там, посмотреть на сценические образы посмотреть на воплощенные образы, которые сделали звезды, почитать о ней, послушать музыку, послушать перепевки, которые сделал, сделали наши украинские звезды. Тоже это было интересно. И э, люди на самом деле очень позитивно к этому относятся, и в принципе пока вопросов не возникало. А кто будет следующим Геро героиней, получается? Да, героиня следующая у нас уже определена, это будет Мария Заньковецкая. Пока я не могу точно сказать, как, в какой период мы ее начнем, потому что э, либо это будет июнь, либо сентябрь зависит от того, как мы оперативно сработаем по сбору информации, потому что на самом деле э, вот самое основное вот этот исторический стенд выбрать э, то, что нужно. Мы работаем с биографами, с историками, с людьми, которые увлечены и погружены в этот предмет, и э, очень часто обижаются, что мы там не можем взять все, все стены закатать в эту информацию, поэтому мы прорабатываем действительно то, что интересно, там ищем фотографии, которых нет. Вот этот процесс, он очень трудоемкий, и я надеюсь, что ну, будет очень интересно, и будет что-то новое и красивое, потому что в каждом проекте мы пытаемся привнести нашу героиню как-то подать по-новому. Они не хотели бы кому-то при жизни поставить памятник и все-таки сделать проект о женщине, которая сейчас живет, которая уже много там сделала, Нина Матвиенко, а, Лина Костенко, ну вот я думаю, что это будет на самом деле очень интересным, но это будет немножко не в разрезе нашего проекта, потому что мы как раз с исторической точки зрения, с историческими личностями хотели познакомить. Хотя я думаю, что этот проект безграничный, который может длиться вечно хватало бы нашего здоровья и интереса к этому всему, потому что если, ну, мы чувствуем действительно отдачу и видим, что людям это необходимо, поэтому я думаю, что мы будем продолжать, в каком формате будем думать. С а, нами сегодня была Катерина Сторонська, это керевник культурных проектов Трогивального центра «Атмосфера». Дякую вам. Спасибо вам большое. А говорили сегодня про проект, который присвящен Катерине Белокур. До телеглядачів на телеканалі «Социальная країна», а також на телеканалі «Чорноморської телерадиокомпании ми ще повернемось.